Правда ли, что кашель– это взрывной заряд воздуха, который движется со скоростью до 100 км в час? Да, это правда. Кашель действительно можно описать как взрывной заряд воздуха, который выбрасывается из легких с высокой скоростью. Скорость выдоха при кашле может достигать 100 км в час. Это объясняет, почему кашель помогает удалить раздражители из дыхательных путей.